하나님의 말씀 보겠습니다. Давайте посмотрим Слово Божие. 사도행전 3장 1절부터 6절까지. Деяния, 3 глава, с 1 по 6 стихи. Деяния, 3 глава, с 1 по 6. Будем читать поочередно. 다 같이 읽겠습니다. Все вместе давайте будем читать с 1 по 6. Все вместе. 3 и 4. Петр и Иоанн шли вместе в храм час молитвы 9. И был человек хромой от чрева матери его, которого носили каждый день в храм, называемый Красный. Просили милостыню уходящих в храм. Он увидел Петра и Иоанна перед входом в храм и просил у них милостыни. Петр и Иоанн, смотревшись в него, сказали: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, на что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея, встань и ходи». Аминь. 우리가 이 올바르게 눈이 열려야지만이 세상을 승리할 수가 있습니다. У нас должны правильно только открыться глаза, и тогда мы можем служить этому миру. 사과 키우는 농부는 사과가 왜 떨어지는지를 잘 몰랐어요. Земледелец, он не осознавал, то есть он не знал хорошо, почему падает яблоко с дерева. 근데 뉴턴은 그것을 보고 만유인력을 발견하게 됐죠. А Ньютон, он посмотрел на это и сделал великое всемирное открытие. 집에서 밥하는 그 식모 아줌마는 이 소뚜껑이 들썩거려도 그냥 뚜껑만 열지 왜 김이 이렇게 올라오는지 잘 몰랐어요. Хозяйка, которая ежедневно наблюдает за тем, как кипит и крышка на кастрюле поднимается, она не думала и не знала, почему так получается. 근데 스티븐슨이라는 사람은 그 김을 이용을 해서 기차를 움직이잖아요. А Стивенсон, он исследовал опари и изобрел котел паровой. 우리가 무엇이든지 볼 때 사실을 보는 눈이 아주 중요합니다. На что бы мы ни смотрели, очень важно, чтобы у нас были глаза на фактическое, на реальное. 우리 그래서 세 가지 눈 가운데 첫 번째 영적 사실을 보는 눈이 열려요. 영적 사실. Из 3 наших взглядов очень важно, чтобы у нас взгляд был на реальное, реальный взгляд. 그 첫 번째가 뭐냐면은 이 가인을 볼 때에 아니 저렇게 착한 사람이 하나님 앞에 농사진 것들인데 왜 저렇게 가인이 저주를 받았냐 싶습니다. И первое из этого, когда мы смотрим на Каина, люди думают, почему это такой усердный земледелец, он получил проклятие. 육신적으로는 맞지만은 영적으로 볼 때는 흑암과 저주를 전혀 꺾을 수 없는 것입니다. Чисто если по-плотски посмотреть, то люди посмотрели правильно, но если посмотреть с духовной стороны жизни, то он не мог выйти из проклятия. 가인은 이 창세기 3장 사건과 사단의 세력이 보이질 않는 것입니다. Для Каина не было видно состояние бытия 3 главы, он не видел сатану. 근데 분명히 아벨의 눈에는 이게 보였어요. А в глазах Авеля все это было видно. 우리 노아의 이 방주 짓는 걸 보세요. Второе, посмотрите, как Ной строил ковчег. 그 당시에는 혼자 왜 떨어져 가지고 방주 짓는 것은 이상한 사람입니다. Это странный был человек, когда вдали от людей строил один ковчег. 같이 모여가지고 어울려 살아야지 혼자 왜 떨어져 가지고 독불장군처럼 살면 안 되는 거죠. Нужно ведь жить вместе с людьми в обществе. Нельзя же жить в одиночестве отдельно от других людей. 근데 노아는 왜 방주를 지어야 되는지 이 영적 사실을 본 것입니다. Но Ной на самом деле видел духовную сторону, для чего нужно строить Ноев ковчег. 우리 그 요셉과 요셉의 형들을 보세요. Третье, посмотрите на Иосифа и на братьев Иосифа. 요셉의 형들은 늘 이 가문 중심으로, 이 종교 중심으로 살아갑니다. Братья Иосифа всегда жили, основываясь на своем роде, основываясь на религии. 그리고 누가 좋은 옷을 입었냐, 누가 더 부모님의 사랑을 많이 받냐, 누가 좋은 걸 먹냐, 전부 다 육신적인 거예요. То есть у них все было чисто плотское. Кто лучше почитает родителей, кто одевается лучше всех. 근데 요셉은 분명히 하나님의 언약을 붙들고 세계복음화의 언약을 붙잡은 것이죠. Но Иосиф же, он конкретно держался за всемирную евангелизацию. 왜 하나님이 우리 가문을 불러서 이 땅에 살게 했는지 이유를 알고 있는 사람이 요셉입니다. Тот человек, который знал, для чего я живу на этой земле, и знал причину жизни, таким человеком был Иосиф. 저 갈대아 우르에서
우리 조상 아브라함을 불렀고 이삭과 야곱 이 아버지를 이곳에 살게 한 이유를 아는 것이죠. Иосиф хорошо знал причину, для чего наших предков Бог призвал из Ура Халдейского, для чего Бог призвал Исаака, Иосифа, Якова, Исаака. 모세와 이스라엘 백성들을 봅시다. Следующий текст, давайте посмотрим на Моисея и на израильский народ. 모세는 분명히 가나안 땅에 오실 메시아의 언약을 붙잡았습니다. Моисей, он точно взялся за завет, что Мессия должен прийти в ханаанскую землю. 그러니까 이 모세가 복음을 잘 깨달았죠. Это означает, что Моисей хорошо понял благую весть. 그래서 이 창세기 3장 사건과 창세기 3장 15절을 알아서 기록했잖아요. И поэтому Моисей ведь написал Бытие 3 главу и Бытие 3:15. 가나안 땅에 오셔야 될 여자의 후손 메시아를 알고 있잖아요. Он хорошо знал Мессию, семя жены, который должен прийти в ханаанскую землю. 그 땅에 가서 전 세계 살려야 될 하나님의 언약을 붙잡은 것입니다. Он знал, что через то, что он должен идти в ханаанскую землю, он таким образом должен спасти всех людей. 근데 이스라엘 백성들은 가는 중간에 계속해서 원망하고 불평합니다. А израильский народ по пути в ханаанскую землю постоянно роптал и недовольствовался. 못 봐서 그래요. Потому что они не видели этого всего. 지금도 이 지역의 하나님은 7천 제자의 언약을 붙잡은 인물들을 다 숨겨놨어요. Точно так же и на этой земле, и в эту эпоху 7000 учеников Господь уже заранее подготовил и скрыл. 그 제자 찾는 일은 우리가 하는 것이 아니라 하나님이 하신다고 그랬어요. И кто же будет находить этих учеников? Не мы должны находить, а Бог сказал, сам найдет. 우리는 현장에 하나님의 도구로 쓰임 받을 뿐입니다. А мы только должны получить на местах действия как инструмент Божий, Божье использование. 근데 이게 잘 안 보이는 거거든요. Но мы этого не видим. 이 정탐꾼 10명을 보세요. Посмотрите еще на 10 соглядатаев. 12명의 정탐꾼이 가서 정탐하고 돌아와가지고 보고했습니다. Среди 12 соглядатаев, 10 соглядатаев, они вошли в ханаанскую землю, исследовали и стали давать отчет. 10명의 정탐꾼은 옳은 보고를 했습니다. И 10 из 12 соглядатаев, они дали правильный отчет, как было. 현실적으로 맞는 보고입니다. Но это было видимым состоянием, о чем они сказали. 근데 언약과는 전혀 관계없는 보고예요. Но весь этот отчет был отчетом независимым от завета. 그건 믿음의 보고가 아니라 불신앙의 보고입니다. Поэтому это был отчет не веры, а неверия. 그리고 분명히 모세는 너희들 가서 정탐하고 와라 그랬지 결정하라 그러진 않았거든요. Но ведь Моисей точно сказал, идите исследуйте. Но Моисей не говорил, сделайте вывод. 아 이들은 자기가 가서 보고만 하면 되는데 못 들어간다고 막 그 결정을 하는 거예요. Этим разведчикам, соглядатаям нужно было только исследовать и прийти и сказать. Но они сделали конкретный вывод, результат после этого. 그래서 우리 직분자들이 주의해야 될 일들이 있죠. И поэтому есть дело, которое мы должны сделать, те, которые имеют назначение церкви. 교회에서 결정하는 일 그냥 따라가면 됩니다. Не нужно делать вывод церкви, нужно просто следовать. 틀리면 하나님 또 바꾸시는 거예요. Если будем ошибаться, Бог сам изменит все. 근데 보면은 이 복음을 알지 못하는 그 10명의 정탐꾼은 계속해서 못 들어간다고 그러니까 전 백성들이 울면서 통곡하잖아요. Но если посмотреть на соглядатаев, 10 из них сказали, что мы туда не сможем войти. Из-за этого весь израильский народ стал рыдать, просто плакать. 이 사울 왕하고 다윗을 보세요. И посмотрите шестое, на Саула царя и на Давида. 사울 왕은 어떻게 하면 이 왕궁을 튼튼히 할까? Царь Саул думает тоже, что же сделать так, чтобы царство мое стало сильным, укрепленным. 어떻게 하면 이 왕을 오래 해먹고 우리 자녀들까지 이걸 해먹게 할까? Как же сделать так, чтобы я хорошо, долго царствовал, и чтобы этим делом занимались еще мои потомки? 전부 이 자기중심적이에요. Это и есть, когда я основываюсь на самом себе. 근데 다윗은 어떻게 하면은 여호와 하나님을 기쁘게 할까? А Давид думает так, как же сделать так, чтобы наш Господь Бог, Он радовался? 어떻게 하면은 전 세계 여호와 하나님을 찬양하게 할까? Как же сделать так, чтобы весь мир стал восхвалять Бога Господа? 그러니까 우리가 이 판단할 때 모든 판단은 복음 중심으로 해야 되죠. Поэтому, когда мы судим, тогда мы все суждения должны основываться, должны иметь критерии на Боге.
이렇게 하면 내게 유익하겠냐 안 하겠냐 이렇게 생각하면 Мы 쉽다. должны всегда основываться на благовестии, но не думать так, если я вот так поступлю, это будет мне полезно или нет. 지금 당장은 안 맞아도 복음 중심으로 판단해서 결정하면 분명히 하나님 거기 역사하시게 돼 있습니다. Даже если сейчас это не окажет пользы, но если я буду основываться на благовестии, тогда это обязательно будет правильным решением. 솔로몬이 두 여자의 그 아이를 재판할 때 그런 얘기 하잖아요. Когда царь Соломон, он судил двух женщин, он сказал им так. 서로 자기 아이라고 주장하니까 칼로 그 아이를 반 잘라가지고 주라는 거잖아요. Когда двое женщин, они утверждали, что этот грудной ребенок является их собственностью, тогда Соломон говорит, давайте мечем мы сейчас этого ребенка надвое разделим. 근데 진짜 엄마는 자르지 말고 주라는 거예요, 저 여자에게. А настоящая мама этого грудного ребенка говорит, не надо его разделять надвое, отдайте его той женщине. 그러니까 이 솔로몬이 이 여자가 진짜구나 그래가지고 그 여자한테 아이를 줬잖아요. И Соломон сразу узнал, что эта женщина является истинной матерью, и дали ребенка истинной матери. 그러니까 우리의 늘 선택은 어떤 것이 복음에 유익하겠냐. И поэтому всегда наш выбор должен основываться на том, какой же выбор будет на стороне благовестия. 다니엘과 그 백성들을 보세요. 7. Посмотрите на народ и на Даниила в то время. 이 다니엘은 나는 우상의 제물을 먹지 않겠다. Даниил точно знал, я никогда не буду есть идоложертвенное. 우리 민족이 망해가지고 포로된 이유가 바로 여기 있다. Причина, почему наш народ пришел к краху, оказался в пленении, потому что в этом была причина. 하나님을 버리고 우상을 따라갔지 않냐. Ведь они оставили Бога, они последовали за идолом. 여러분 우리의 우상은 뭡니까? А что же является для нас идолом? 우리가 이 복음 속에 있으면서도 내가 이 우상을 가질 수가 있어요. Вот так может получиться, что я, находясь в благовестии, имею еще параллельно идола. 우리 한국에서도 보면은 왜 이렇게 이번에 예배 못 왔냐 그러면 우리 애기 아빠 때문에 못 왔다. У нас скорее тоже так. Если спросить у кого-то, вы почему вот на том богослужении не могли прийти, он говорит, вот я из-за отца нашего ребенка не могла прийти. Скорее так выражается. 또 우리 애기 시험 보는데 거기 가서 또 이렇게 같이 있느라고 못 왔다 그런다. Или же мама говорит очередной раз, у меня ребенок сдавал экзамены, я помогала, и поэтому не могла прийти. 제가 그랬어요. Я сказал так. 목사의 우상은 뭐냐 그럼? А что тогда является идолом для пастора? 뭐겠습니까? Что для пастора может стать идолом? 교회를 크게 짓는 것이 바로 그게 우상이죠. Когда мечта и цель построить большую церковь, это идол для пастора будет. 교회를 크게 짓는 것이 나쁜 것이 아니고 복음 없이 크게 짓는 것이 문제가 되는 거예요. Но строить большую церковь это неоднозначно идол. Но если думать, что без благовестия я построю большую церковь, становится идолом. 이 정도 지었으면은 교인들도 많고 이제는 내 마지막 목회는 안전하겠다. 거기에다 배경을 두는 거죠. Смысл в этом кроется, потому что такой. Вот будет большая церковь, там будет очень много верующих, и тогда жизнь и моя станет в покое. Вот на этом основывается такой пастор. 돈이 많은 사람들, 이 정도면 이제 내가 노후에는 먹고 살기 불편하겠구나, 이제 편안하겠구나. 이것이 바로 우상이 되는 거예요. Человек, который имеет очень много денег, он однозначно думает так, ну теперь-то к старости я не буду уже мучиться, спокойно я буду доживать. Вот это становится для богатого идолом. 탐심은 곧 우상숭배니라 그랬어요. И поэтому сказано, что жадность это есть идолопоклонство. 우리 사역자가 뭘 해놓고요, 뭘 잠깐만 영광을 받으려고 그러고 내가 뭔가 이 기쁨을 얻으려고 하는 것 자체가 바로 우상에 잡힌 거예요. Точно так же у нас в горнице служитель, он очень хорошо ведет служение свое и желает же получить признание. Это есть идол. 왜냐하면 하나님께 돌려야 될 영광이 내게 돌아왔기 때문에. Это получается так, славу должен получить Бог, а эту славу я себе присваиваю, поэтому это идол. 오늘도 여러분이 살아가는 동안에 내게 있는 우상이 무엇인가를 발견하고 꺾어버리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы и в процессе нашей жизни мы тоже выявили для себя, что же для меня является идолом, и сокрушали, чтобы его. 엘리야 시대에 이 엘리야와 함께 바알 선지자 보세요. Во время жизни пророка Илии, посмотрите на Илию и на царя Ваала в то время. 이 정치꾼들이 이 바알 숭배자들과 함께 야합해가지고 정치를 하고 있는 거예요. В то время политики, они вместе с царем Ваалом тогда вели политику. 선거철 되면은 이 정치인들이 거의 종교 지도자들을 많이 찾아가죠. И в основном, когда наступает
ну, не в основном, всегда. Когда наступает время выбора, тогда политики, они становятся общими вместе с религией. 그 당시에도 아합 왕이 바알과 아세라 850명 선지자들을 놓고 같이 이 야합 정치를 하고 있는 거죠. И в то время точно так же царь Ваал вместе с 850 религиозниками, тогда жрецами, вместе сотрудничали. 근데 엘리야의 생각은 다릅니다. А у Илия были другие мысли. 그 배후의 역사는 사단을 건 것이 바로 이 시대를 살리는 길이라는 걸 깨달았어요. Тогда Илия понял, что в то время нужно сокрушать силы тьмы, действующие вот на всех этих людей. 이 바리새인들, Следующее, посмотрите на 이 фарисеев 초대교회, и раннюю церковь, первую церковь. 바리새인들은 율법 전통 잘 지키면 구원받는 줄 알죠. Фарисеи считали так: если хорошо соблюдаете законы, тогда получим спасение. 그들은 화려한 헤롯 성전에서 예배합니다. И они в их понятии в святости, тоже в таком прекрасном обличии преподносили Богу богослужение. 근데 마가다락방 교회는 언약을 붙잡고 기도하고 있는 거예요. А в горнице Марка всегда держались за завет и молились. 아무 배경도 없고 무식하고 보면은 거기 힘없는 자들이 모여 있습니다. Там собрались такие люди, которые были слабые, у них не было никакого покровительства. 근데 하나님은 마가다락방에 성령으로 역사하셨습니다. Но Бог же Духом Святым воздействовал на горнице Марка. 이게 우리가 이 줄을 타도 이 올바르게 이 줄을 타야 됩니다. Если мы стали в какой-то ряд, мы должны стать на правильный ряд. 줄을 서도 잘못 서면요 고생하는 데 줄이 되는 겁니다. Если же мы станем не на ту сторону, тогда будем только мучиться. 오늘 이 마가다락방에 모였던 이 언약의 대열이 바로 이 자리입니다. И то, что было раньше горница Марка, сейчас это горница Марка у нас на этом месте. 우리가 교회 와서 뭔가 이득을 얻고 행복을 얻고 오는 것이 아닙니다. Мы ведь приходим в церковь не для того, чтобы в конце концов достичь какого-то счастья. 이 시대에 말씀이 성취되는 현장 속에 내가 들어가 있는 것입니다. Я на самом деле вхожу на место действия, там, где совершается божество. 그럼 내게 기쁨이 오고 아니면 때로는 여러 가지 괴로움과 핍박이 와도 이 속에 있는 것이 참된 행복인 것입니다. И тогда, даже если и придут ко мне какие-то трудности, гонения, но находясь в этом состоянии, я испытываю истинное счастье. 오늘 이 말씀이 이해돼야지만 여러분이 어떤 문제가 와도 이 평안함이 오는 것입니다. Вот это слово должно стать для вас понятным сегодня. Тогда в любых состояниях у вас будет присутствовать покой. 자, 그렇다 하면은 Тогда 사도행전 4장에 보면 바리새인들은 이 법을 중요시했죠. в Деянии, в 4 главе фарисеи, они установили закон. 근데 이 베드로는 법이 아니라 복음을 이야기한 것입니다. Но Петр же, он говорит не законы, а он говорит благую весть. 다른 이로서는 구원을 얻을 수가 없다. Нет другого имени под небом, которым надлежало бы нам спастись. 천하 인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없다. Бог, он говорит, нет под небесами для всех людей другого имени, которым надлежало бы нам спастись. 아니 얼마 전만 해도 여종 앞에서 예수님 모른다고 저주하고 부인했는데 이제는 완전히 고백이 달라졌어요. Ну, недавно, на днях только, этот же Петр, он исповедовал, говорил, я не знаю Иисуса Христа, проклинал, а сейчас говорит противоположное. 예수는 그리스도가 맞고 그분이 지금 성령을 보내서 역사하신다는 사실이 확인되었습니다. О том, что Иисус является Христом и что Он послан сейчас Духом Святым, Петр в этом просто удостоверился. 그러니까 아무것도 두려울 것이 없고 문제될 것이 없습니다. И поэтому для него не было, теперь уже ничто, никакая проблема для него не была проблемой, и не было, ничему не страшился. 아나니아 부부. Посмотрите на Ананию. 육신적으로 볼 때는 그들이 잘못한 게 없습니다. Если посмотреть чисто в плотской жизни, они ничего плохого не делали. 얼마나 헌금을 잘했습니까? И он сколько пожертвований сделал, Анания, Сапфира. 재산의 반을 바쳤는데. Ну, пол своего состояния отдал в пожертвование в церковь. 그거라도 바치는 게 얼마입니까? 10분의 1도 아니고 반을 바쳤는데. Не одну десятину, а половину отдал. 근데 이 아나니아 속에는 다른 생각이 들어가 있는 것 같아요. Но внутри у Анании были, кажется, другие мысли. 재산을 다 바쳐버리면 혹시 초대교회가 무너졌을 때 우리는 뭘 먹고 사냐? Если я дам все состояние, то, что продал все, весь дом, то а вдруг ранняя церковь придет к краху, на что тогда мы будем жить? 우리 자식들은 어떻게 키운단 말이냐? Тогда как же будут жить мои дети?
이 염려 생각 속에 이 불신앙이 딱 찾아오는 거예요. Вот такие вот сомнения, переживания пришли к нему в мыслях. 이 불신앙 속에 이 사단이 딱 역사하는 겁니다. И вот в этих невериях сатана стал действовать. 믿음으로 받치면 되는데 이게 자꾸만 불신앙이 들어오다 보니까 점점 깎여져가지고 반만 내자 이렇게 결정된 거죠. Нужно было верой преподнести это же пожертвование, а он в неверие преподнес, и поэтому он постоянно стал разрушаться. 참 우리도 그 헌금할 때 그런 거 있잖아요. И такое может быть и у нас во время пожертвований. 이 헌금을 많이 할 때는요 봉투 탁 해가지고 거기다가 이제 이름을 탁 씁니다. Получается так, иногда, когда я делаю много пожертвований, я ложу конверт и подписываю свое имя. 누가 또 돈 빼갈까봐 거기다가 돈 금액까지도 씁니다. 이렇게 뭐. А потом еще 100만 сомнения 뭐 이렇게 могут 딱. прийти. А вдруг кто-то возьмет деньги из конверта, и поэтому и сумму еще напишет на конверте. 이름 썼으니까 이야 오늘 어떤 성도님이 돈을 Ну, 헌금 значит, 많이 имя 알게 подписали. 되죠. Они точно знают, кто это сделал пожертвование. 이렇게 주머니에서 꺼내서 할 때는 그냥 하기 뭐 하니까 이렇게 꼬깃꼬깃 해가지고 안 보이게 손에 딱 쥐고서 이렇게 넣죠. Ну, а иногда, да, значит, вытаскивает из кармана деньги и вот так вот даже скрутит купюру, а потом осторожно кладет. 큰 돈 낼 때는 이게 지가 펴가지고 탁 해서 탁 빼서 이렇게 딱. А когда большая сумма, он открывает, значит, кошелек и вот так кладет, даже не сгибая купюру. 여러분이 그렇다는 게 아니고 Я не говорю, что вы так 한국에서 그렇다 поступаете. 이게. Может и такое быть. 이게요 나도 모르게 그런 그 어떤 아직도 탐심들이 남아 있는 거예요. Но вот такое вот чувство качества, оно проявляется независимо от меня. Я сам даже этого не подозреваю, могу вот так вот делать, то есть означает, что такие жадности у нас могут быть, и я этого не буду знать. 나는 헌금을 올바르게 한다고 하면서도 뭔가 참 이게 나타내려고 하는 거 있죠. Вот кажется, я стараюсь сделать пожертвование так, как нужно, и одновременно же я хочу это еще и показать и другим людям. 자 오늘 우리가 이 헌금을 많이 하면 이게 흐뭇하잖아요. Когда я сделаю пожертвование много, да, мне радостно самому же. 조금 하면 이렇게 막 죄스럽고 А 그러잖아요. когда я мало сделаю, мне самому плохо. 근데 우리가 진짜 중심을 들여서 했다 그러면 그런 마음이 전혀 없거든요. Но если на самом деле человек делает от сердца, вообще нет таких вот таких чувств. не 복음을 бывает. 안다고 하면은 그런 감정이 아무것도 없습니다. Если человек знает благую весть, тогда никаких чувств таких не присутствует у человека. 이 두랩돈 드린 이 과부처럼 감사함으로 드리는 것입니다. То есть тогда человек преподносит любую сумму с такой душой, как женщина сделала всего 2 ленты. 그러니까 우리가 헌금을 많이 하면 이게 기쁨이 있고 힘이 난다. 이것도 바로 종교거든요. И вот если я смог сделать много пожертвований, и мне от этого радостно, на самом деле это религиозность. 이 다윗처럼 당연히 하나님께 드릴 것은 드린 것인데 뭘 우리가 뭐 거기에서 기쁨을 얻고 내가 한 것처럼 자랑을 합니까? Ну, Давид как исповедовал, да, все от Бога, я тебе же и отдаю, да. На самом деле это так. Почему тогда ко мне должны прийти или такая особенная радость, или наоборот, не радость? 초대교회에 이 분쟁이 일어났죠. И в первой церкви были еще и ссоры. 사도행전 6장에 보니까 헬라파 히브리파가 서로 분쟁이 일어났습니다. В Деянии 6 главе там были ссоры между группировкой евреев и группировкой еллинов, то есть греков в то время. 이거는 육신적으로 볼 때는 민주주의 생각을 가진 거예요. Но чисто если посмотреть внешне, это национализм. 아니 똑같이 나눠달라 이거는 좋은 생각이거든요. Вот если разделять между всеми поровну, но это хорошая мысль. 그런데 그 분쟁을 통해서 뭘 봐야 되냐면 과연 참된 제자가 어디냐 이걸 보는 겁니다. Но когда все-таки случаются вот такие вот разделения, такие ссоры, тогда в такой-то момент нам нужно посмотреть, где настоящий ученик. 진짜 복음 가진 중직자를 세워야 되는데 누군지 알 수가 없잖아요. Ведь нужно поставить настоящего истинного служителя среднего звена, а мы же не можем сделать где-то такое тестирование и выявить. 그러니까 그 교회의 갈등이나 이 분쟁을 통해서 일꾼을 골라내는 겁니다. И поэтому, когда случаются в церкви вот такие разделения или ссоры, мы должны тут же увидеть и выявить таких учеников. 그러니까 이 교회에 문제가 있을 때 진짜 일꾼은 엎드려서 기도합니다. И поэтому, когда на самом деле в церкви случаются проблемы, истинный ученик же, он преклоняется и молится. 근데 복음이 없는 사람들은 문제를 끄집어내는 것입니다. А те, которые не имеют благовестия, они находят проблемы. 호미 알죠 여기? 네. 호미로 팔 거를 포크레인으로 파가지고 드러냅니다. То, что можно маленькой тяпочкой вытащить там в огороде, когда работает, человек, такой человек же, он просто экскаватор приводит и выкапывает. 그러니까 교회 문제가 올 때 이거는 사단이 지금 교회를
흔들고 있구나 이걸 봐야 되거든요. Когда происходят проблемы в церкви, мы должны знать, что сатана пришел и действует. 근데 이걸 못 보니까 사람과의 분쟁을 하는 Но 거예요. если этого не видит человек, тогда начинается ссора между людьми. 사람은 사랑의 대상이지 분쟁의 대상이 아닙니다. Человек – объект, которого нужно любить. Но это не объект ссоры, с которым нужно ссориться. 누구와 싸우라고 그랬어요? С кем нужно ссориться, сказано? 마귀와 싸우라. С дьяволом нужно ссориться. 늘 우리는 그 배경 속에 사단이 있음을 알아야 되죠. Мы всегда должны знать, что за человеком стоит сатана. 그래서 어제도 제가 그 그림을 그렸잖아요. 이렇게 그 관역처럼. Вчера я тоже рисовал вот такой рисунок. 우리 안에 성령이 계시고 Внутри нас, в духе Святой Дух. 우리의 마음 생각이 이렇게 자리 잡고 있습니다. Потом уже следующее, это мысли и душа, 우리의 и 육신이 있지 않습니까? снаружи уже плоть. 그러니까 늘 사단은 내 안에 성령이 계심을 알기 때문에 나를 저주 속으로 끌고 가지는 못해요. И так как сатана, он точно знает, что внутри нас имеется Святой Дух, и поэтому он конкретно действует прямо в цель, не может стрелять. 늘 환경과 사건과 문제 통해서 계속해서 우리 육신을 넘어뜨리고 공격합니다. И поэтому всегда через обстоятельства, через разные внешние воздействия, он делает так, чтобы моя плоть, она пострадала. 우리가 가지고 있는 체질을 통해서 사단은 계속 공격합니다. И через мою сущность, мои привычки тоже дотрагивается, находит место. 그러면 이제 마음 생각이 흔들리죠. И тогда и душа, и мысли начинают колебаться. 초대교회 같은 경우는 야, 교회 가면 잘못하면은 밥 굶는구나. В первой церкви, ранней церкви, думали некоторые так: если пойти в церковь, то я могу остаться голодным. 직장에 취직도 안 되면 우리 가족들은 전부 다 굶어 죽겠구나. 이 마음 생각이 흔들리는 Ведь 거죠. если я потеряю работу, тогда и вся моя семья будет страдать. Вот такие приходили мысли, и страдала душа. 아니 사자굴이 앞에 있는데 야, 저 사자굴 속에 들어가면 결국 금방 죽어버릴 건데 야, 괜히 그 내가 기도했구나 싶을 거 아닙니까? Ведь была всегда опасность львиное логово, и поэтому думали так: зря я помолился так, ведь я могу попасть в львиное логово. 베드로는 내일 아침에 감옥에서 끄집어내가지고 죽임을 당해야 되는데 두렵잖아요. И Петра тоже арестовали, посадили в тюрьму, и на утро должны были его казнить. Страшно ведь? 근데 이 마음 생각 속에 두려움을 주는 이 사단의 세력이 우리 배후에서 지금 공격을 하고 있는 거죠. И вот этот сатана, он через плоть, через внешнее воздействие действует на душу, на мысли, дает страх. 그때 우리가 예수 그리스도 이름으로 기도하면 성령께서 역사하시겠다. И вот такой момент, если будем молиться именем Иисуса Христа, этот Святой Дух начнет действовать. 그리고 우리 마음 생각을 어둡게 만드는 이 사단의 마귀의 세력을 꺾어버리겠다. Таким образом, дьявола, который дает тьму, сокрушит. 그래서 빌립보 4장 6절 7절에 보니까 너희 마음과 생각을 지키시리라. И поэтому в Филиппийцам 4 главе 6-7 стихах сказано: «Соблюдите помышления и сердца ваши». 다시 말하면 사단에게 흔들리지 않도록 마음 생각의 갈등과 이 모든 불신앙이 무너지도록 우리를 지키신다 이 말이죠. Это означает, что Святой Дух, Он охраняет наши мысли и наши сердца для того, чтобы дьявол, он не мог поколебать и привести смешение. 성령이 역사하시면 하나님은 하늘에 천군과 천사를 파송하신 거죠. Если же будет действовать Святой Дух, то войско небесных ангелов будут посылаться с небес. 우리의 만족을 위해서 천사들이 동원되는 것이 아닙니다. И войско небесных ангелов, они мобилизуются не для того, чтобы мы получили удовлетворение. 우리의 야망이나 목적을 이루기 위해서 하늘의 군대가 동원되는 것이 И 아닙니다. не для того, чтобы мою жадность и мои желания исполнить, приходят ангелы. 하나님의 뜻이 이루어지도록 하나님은 역사하시는 겁니다. Но Бог действует ангелам для того, чтобы свершилась Божья воля. 하나님이 말씀이 성취되는 쪽으로 하나님은 하늘의 군대를 파송하십니다. Бог всегда направляет свое войско небесных ангелов в том направлении, чтобы свершилось Божье направление. 그러니까 오늘 여러분이 완전 복음에 담내버리면 그 안에 다 따라오는 것입니다. И поэтому, если сегодня вы примете решение благой вести, тогда через это к вам последует все остальное. 이 답을 안 내니까 이걸 할까 말까 늘 갈등하죠. Человек, когда еще не, в конце концов, ответ себе это не поставил, тогда он колеблется, делать или не делать. 이 복음은 모든 문제 해결이라고 그랬잖아요. Я говорил, благая весть – это разрешение всех проблем. 이미 2000년 전에 다 끝난 그 사건입니다. Ведь 2000 лет назад на самом деле уже все завершилось.
그리스도와 내가 연합되어 있다고 하면 얘는 그 사건들이 그대로 내 삶 속에 적용되는 것입니다. Если я вместе со Христом, тогда и все, что совершилось уже, я живу вместе со всем этим. 그러니까 이 홍해 바다나 요단 앞에 오면 막 흔들릴 수가 있죠. Но иначе же, если я подойду к Черному морю или Иорданской реке, я могу поколебаться. 그때 하나님은 우리가 복음과 전도 쪽으로 방향을 잡도록 마음과 생각을 붙들어 주십니다. Но и в такой-то момент Господь держит нас так, чтобы мы всегда имели направление на стороне благой вести. 그러니까 우리는 이 문제 여러 가지를 해결하려고 기도하면 안 돼요. И поэтому нам нельзя допустить, чтобы мы молились такой темой, чтобы Бог разрешил вот такие разные проблемы. 하나님 이번에 이거 돈 문제 때문에 고민이 됩니다. 이 돈 문제도 빨리 해결해 주셔야지만 내가 신앙생활 잘할 수 있습니다. 이렇게 기도하면 안 되죠. Бог, разреши проблему деньгами. Если только ты дашь деньги, тогда у меня разрешатся такие проблемы. Мы не должны так молиться. 하나님 제가 이번에 병이 걸렸는데 이 병도 빨리 고쳐주십시오. 제가 병이 나와서 전도해야 되지 않습니까? Бог, вот я заболел, ты вылечи быстро меня от болезни, и ведь я должен вылечиться и проповедовать. 병이나 돈 이런 육신적인 거 기도하지 말고 성령 충만을 위해서 기도해라. За это не молитесь так, но вы молитесь за переполнение Святым Духом. 그럼 이 병이나 경제 문제를 붙잡고 있는 흑암 세력이 무너지는 것입니다. Тогда силы тьмы, которые держатся за деньги и за болезни, вот эти силы тьмы разрушатся. 그 배후의 주의 천사들이 모든 문을 열어가신 것입니다. И ангелы, которые разрушили силы тьмы, они начинают действовать в полной мере. 그래서 병이 걸려도 관계없어요. 그냥 병 걸린 곳에 하나님의 계획이 있습니다. Поэтому даже если и заболели, в этих болезнях же имеется Божий план. 그 병원에 누워 있으면 그 병원에 누워 있는 침대가 바로 신학교입니다. Если же этот больной лежит на постели в больнице, тогда вот эта больница, там где он лежит на постели, это и есть семинария. 하나님의 능력을 체험하는 것이요 임마누엘 누리는 장소가 바로 병원의 침대입니다. Это является семинарией, это является тем местом, там, где этот больной испытывает Божью силу. 하나님 빨리 병원에서 낫게 해주시고 빨리 교회 가서 예배드리겠어요. 물론 좋습니다. Ну, конечно, это хорошо, когда человек молится, лежа в больнице. Бог сделай так, чтобы я быстро вылечился и пошел в церковь. 오직 하나님 이곳에 성령 충만함과 이 병원에 하나님의 나라가 임하고 오늘 이곳에 오는 자들 가운데 하나님 복음이 전파되게 해 주십시오. Но надо молиться вот так. Бог, Ты на этом месте действуй Духом Святым. Господь, Ты совершай на этом месте Духом Святым и совершай свою волю. 그러니까 모든 우리의 사상 체질은 완전 복음이 찌들어져야 돼요. И поэтому вся наша сущность, привычки, идеология, она должна совершенным образом находиться в благой вести, засориться. 어떤 사람은 교통사고 나서 병원에 입원했어요. Один человек, он потерпел автокатастрофу и оказался в больнице. 다른 사람들은 그러죠. 아이고 교통사고 나서 어떡하지? 이거 어떻게 이렇게 전도하고 그러지? 그렇게 생각합니다. И другие люди думают, как это он попал, во-первых, в катастрофу, оказался в больнице, как он будет проповедовать. 이분은 깨달았어요. А он понял так. 내가 사고가 안 날 것인데 사고 나서 지금 여기 누워있다는 분명 하나님의 계획이 있다. Я не должен вообще-то потерпеть крушение такое, но то, что я на самом деле потерпел такое крушение, оказался в больнице, в этом Божий план. 하나님 이 장소가 바로 나에게 복음을 누리고 증거하는 장소가 되게 해주십시오. Бог сделает, чтобы вот на этом месте я наслаждался благовестием и мог проповедовать. 그런데요. 그동안에 연락이 없던 친척들, 형제들이요. 교통사고 났다니까 죽은 줄 알고 막 달려온 거예요. И что случилось далее? Все родственники, которые вообще не показывались до этого момента, когда услышали, что он потерпел такую аварию, думали, что он, человек вообще умер, и все появились. 친척들에게 얘기하는 거죠. 봐라, 인생은 장담할 수가 없다. И он же, этот больной, лежа в постели, говорит своим родственникам: смотрите, невозможно предположить о нашей жизни. 내가 사고 나고 싶어서 사고 난 것이 아니라 당신도 분명히 이런 문제들이 재앙들이 올 것이다. Он лежа же сам родственник говорит: я сделал аварию не по своей воле. Точно так же вы можете к такому страданиям прийти. 오늘 예수 영접해라. Вы сегодня примите Иисуса Христа. 이래가지고 친척들 가운데 영접한 사람들이 꽤 있어요. И вот много таких родственников, которые таким образом приняли. 그러니까 우리는 이 복음 깨달음은요, 그냥 있는 장소가 제일 누리는 장소입니다. И поэтому, если я только пойму благую весть, тогда то место, где я нахожусь, является самым благословенным местом. 요셉처럼 노예로 팔려가면 노예 속에서 누리는 겁니다. Как Иосиф, если он продан был в рабство, он наслаждался, находясь в рабстве. 성실히 쫙 일하면서 복음 누리고 있으면, 기도하고 있으면요,
이 사건이 터지는 거예요. Работать он работал по совести. И если только он наслаждался благовестием, то он будет обязательно испытывать Божье действие. 그 사건은 전부 다 복음을 누리거나 복음을 증거하는 쪽으로 일어나게 돼 있어요. Потому что все происшествия, они совершаются в том направлении, чтобы наслаждаться и свидетельствовать благую весть. 근데 이제 보디발 집에 또 이 아내에게 누명 써가지고 이 감옥에 들어갔잖아요. А потом еще он претерпел такое значит, обвинение незаконное и попал в тюрьму. 그러니까 복음 가진 사람 주위의 모든 사건은 바로 복음에 유익한 쪽으로 증거되는 쪽으로 하나님 역사하십니다. И поэтому для человека, который имеет благую весть, все происшествия происходят в том направлении, чтобы это было полезно ради благой вести было. 아유, 우리 같으면 누명 안 썼다고 막 탄원서 올리고 전 잘못 없다고 막 고소장 올릴 거 아니에요? Если бы с нами такое случилось, как с Иосифом, мы бы сразу нашли бы и адвоката, да, и судились бы для того, чтобы свою правоту доказать, что я не виновен. 만약에 요셉이 감옥에서 누명 벗어가지고 나왔으면은 사가장사뿐 할 게 없어요. Но представьте, если бы Иосиф в то время, он все-таки доказал свою правоту, то он самым, по большему счету, продавал только яблоки, наверное. 근데 그곳에서 또 누리고 있으니까 하나님이 이 꿈을 통해서요 한 시대 살리는 일꾼으로 딱 뽑아 쓰시잖아요. Но когда Иосиф на том месте тоже наслаждался благовестию, Бог показал ему сон для того, чтобы он постоянно наслаждался и продолжал наслаждаться благовестием. 오늘 여러분이 있는 현장에서 최고로 임마누엘 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы на вашем месте действия сегодня наслаждались наивысшим благословением Эммануила. 근데 이게 말은 되는데요. 이게 사람이 와서 긁어놓으면 이게 또 이게 성질이 나거든요. На словах мы все это сейчас принимаем. Но когда на самом деле подойдет человек и дотронется до меня, тогда у меня выйдут другие качества. 오늘 우리가 이 늘 누림 속에 이 영적 존재를 알아야 돼요. Мы в пожинании же всегда должны знать о духовной стороне. 그래 저 영적 눈이 안 들리면 늘 우리는 판단과 선택에 엉뚱한 육신적으로 가게 돼 있어요. У нас, то есть, должны открыться всегда, открываться духовные глаза. Если у нас духовные глаза не откроются, тогда наши суждения, все выводы будут чисто плотскими. 이 스테반이 사도행 7장에 보니까 이 설교를 하죠. Стефан давал послание в Деянии 7 главе. 근데 그 돌 맞아 죽는 현장에 스테반은 지금 완전히 비참한 인생입니다. И на том месте, когда Стефана побивали камнями, Стефан был действительно жалким. 아니 굳이 그렇게 강하게 메시지 안 해도 그냥 살살 말해도 되는데 이 유대인들 향해서 너희가 십자가에 죽인 예수가 바로 그리스도라고 그냥 단호하게 얘기합니다. Тогда можно было Стефану не так прямо с таким конкретностью читать проповедь, а так, с осторожностью перед фарисеями. Но Стефан же, напротив, он со всей силой и уверенностью читал проповедь фарисеям. 근데 그 자리에서 그렇게 말 안 하면 살아남을 수 있습니다. Но на том месте, если бы вел Стефан чуть-чуть не так, то он остался бы живым. 근데 스테반은 최고의 메시지를 증거할 현장을 본 겁니다. Но Стефан же, он видел, что это является наилучшим местом свидетельствовать все. 그 속에 이 메시지를 받아들일 제자가 있음을 본 겁니다. На том месте Стефан увидел ученика, который сейчас примет это послание. 오늘 여러분이 가는 현장에는 분명히 하나님이 제자들을 만나게 하십니다. На том месте, куда вы сегодня пойдете, обязательно Бог приготовит ученика. 우리가 눈이 어두워서 못 볼 뿐이에요. Только из-за того, что мои духовные глаза затемнились, поэтому я могу это не увидеть. 이 눈도 이 아이들이 보는 거하고 어른하고는 다르죠. Ведь взгляд ребенка и взрослого разный взгляд. 전에 우리 한국에서요, 이 은행차 가다가 이 돈 보따리를 떨어뜨렸어요. Это в Корее было давно уже. Машина, которая везла купюру денег из банка, они уронили один мешок. 그 안에 이 수표가 들어가요, 수표. А там были не просто купюры денег, а были чеки. 그 동네 꼬마들이 보니까 이게 빳빳한 종이가 이렇게 뭐 들어가 있거든요. Значит, дети увидели и такие жесткие, значит, бумажки. 야, 이거 우리 딱지 만들자. 이래서 딱지 만들었어요. 딱지 아닌가? 이렇게 탁 치는 거. И дети приняли решение, команда, значит, детей. Давайте из этих сделаем мы свои лото. Лото? Ну, где? Да, для лото. 돈의 가치를 모르니까 이게 수표인지도 모르고 딱지 만들어서 딱지 치게 하고 있는 거예요. Фишки. И фишками играют, очень много играют такие фишки. И сделали они фишки и стали играться. 옛날에 저기 그 아프리카에 영국 탐험대들이 갔었잖아요. Как в Африке давно, да, когда
англичане приземлились туда. 그 뭐 아프리카 그 원주민들이요 이 진주알 가지고 이 구슬치기 하고 있잖아요 이렇게. А африканцы, они жемчужинами кидались как камушками и попадали там в цель. 근데 이 영국 사람들이 가만히 보니까 이게 진주거든요. И англичане точно определили, это жемчуг. 이게 막 버려져 있고 막 그거 가지고 놀고 그러는 거예요. И жемчуг везде валяется и играется, кидается как камнями. 그래서 그 사람들이 초콜릿을 줬어요. 이거 먹어보라고. И тогда англичане сначала дали попробовать шоколад африканцам. 맛있거든요. Очень было вкусно. 야 이런 거 진주 또 있냐 그랬어요. И спрашивают, а вот такие камушки еще у вас есть? 우리 집에 자루에 많이 있어요 그래요. Ну и говорят, у меня там дома много валяется. 그래 이거 줄 테니 그거 바꿔자. Я тебе шоколадку, а ты же вот это принеси мне. 이 진주 가치를 모르니까 이게 하나의 돌멩이랑 똑같은 거예요. Для африканцев что жемчуг, что просто камни валяются одинаково. 자 오늘 우리는 사도행전 9장에 보니까 이 사울이 회개하고 돌아옵니다. Сегодняшней книге Деяния в 9 главе Павел покаялся. 바리새인들에게는 배신자입니다. Для фарисеев он является самым плохим человеком. 아니 저놈이 개종을 해가지고 저 기독교를 갔구나. Ну он вообще у нас шпион, да? Переметнулся к христианам. 그런데 영적으로 볼 때는 최고의 선교사가 탄생되는 겁니다. Но на самом деле, с духовной стороны, если посмотреть, то это на самом деле покаяние самого лучшего человека. 이 사도행전 10장에 보면 고넬료가 돌아오죠. И в 1 Коринфянам 10 главе приходит Корнилий, покаяние. 그러니까 이 고넬료 돌아오는 것을 육신적으로 보니까 율법적으로 잘못된 거예요. Если чисто по плоти посмотреть на Корнилия, то он совершенно не прав в законе. 아니 왜 이방인에게 세례를 줬냐? И люди говорили, как это ты язычника крестил? 그들이 찾아와서 세례 달라고 해도 줄까 말까 하는데 왜 직접 찾아가서 베드로가 네가 세례 줬냐? Ладно, если бы сам язычник пришел и стал уговаривать, ну покрестите меня, а то сам Петр пошел к язычнику и крестил. 근데 이게 사실은 사도행전 1장 8절의 성취 현장입니다. На самом деле это место действия, там где совершилось Деяние 1.8. 로마의 백부장. Это является сотник римского войска. 강대국의 이 백부장의 영향력이 얼마나 크겠습니까? Какое огромное влияние оказал этот человек, солдат Римской империи, еще сотник. 그 당시에 로마 정치 현장을 바꿀 수 있는 중요한 문입니다. На самом деле этот человек был дверью, который мог изменить всю Римскую империю. 이걸 모르니까 율법 싸움하고 있는 거예요. Но когда об этом не знали, люди, они ссорились чисто законничеством. 오늘 이 사할린 지역에도 여러 나라 사람들이 지금 와 있죠. У нас на Сахалине тоже, можно сказать, почти вся народность находится. 교회가 이 눈을 열어야 됩니다. Церковь должна открыть глаза. 우리 어제 대학에 악사나 있는 현장에 갔었어요. Мы вчера были на месте действия в институте, там где Оксана учится. 거기 그 모인 학생들이 몇 명 있었습니다. И там было несколько учащихся. 그거를 볼 때 하나의 성경 공부로 보는 것이 아니라 이 문을 보는 것이죠. И когда мы смотрели на том месте тоже, мы смотрели не просто как учеба Библии сейчас проходит, а мы смотрели как на всемирную евангелизацию. 교회 내에 새신자가 들어와도 그 새신자를 보면 안 됩니다. Когда в церковь заходит новообращенный, просто новый человек, мы не должны смотреть, новенький пришел. 이 사람이 사명자인가 아닌가 확인돼야 되죠. Мы должны обязательно определить, он призванный или нет. 그리고 이 사람이 사는 지역과 이 사람 주위에는 어떤 사람들이 있는가 이게 분석이 돼야 됩니다. И должно обязательно произойти исследование, в каком месте он живет, и эту местность мы должны уметь обследовать. 그래서 그 사람을 중심으로 해서 그 지역에 말씀 운동이 일어나도록 교회가 배후에서 뒷받침해야 되죠. Церковь должна стать крепким тылом для того, чтобы, основываясь на этом человеке, вот его местность была исследована и благовествована. 아마 여기 교인들 참 분석하면 엄청난 밭이 있을 겁니다. Если же наши верующие все будут вот таким образом исследовать, тогда у вас откроются большие поля деятельности. 이 안디옥 교회가 사도행 11장에 보니까 이 핍박을 당해가지고 환란을 당해서 이 모인 교회입니다. Деяния в 11 главе Антиохийская церковь претерпела гонение, и поэтому собралась вот эта Антиохийская церковь. 스데반의 환란을 인하여 모여든 교회니까 세상적으로 볼 때는 개척교회입니다. После убиения Стефана все рассеянные верующие они собрались, и оказалась вот такая вот Антиохийская церковь. Поэтому это было собрание учеников. 근데 영적으로 볼 때는 바로 세계에 살리는 교회입니다.
То есть, если посмотрим духовными глазами, то это церковь, которая оживит весь мир. 바로 이 교회가 그런 축복을 누리기 바랍니다. Я желаю, чтобы наша церковь наслаждалась, пожинала именно вот такое благословение. 여기서 모이는 인물들이 뭐 대단한 배경이나 이런 건 아니잖아요. Ведь вы здесь собрались, вы не являетесь такими знаменитыми личностями. 근데 이 지역 복음화를 위해서 하나님이 세우신 교회예요. Но это церковь, которую Бог поставил ради евангелизации этого района. 여기에 이제 많은 사람들이 몰려올 것이기 때문에 이 교회의 시스템을 준비해야 돼요. Так как многие люди и впредь будут собираться, и в будущем будут собираться, поэтому нам нужно подготовить систему. 제가 우리 그 한국에서 이렇게 모임을 갖고 목사님들 한 40명의 식당에 이렇게 들어갔습니다. Ведь мы в Корее взяли такое собрание. В столовую зашли где-то 40 пасторов. 1시간 전에 미리 얘기했어요. 우리 한 40명 정도 갈 테니까 음식을 준비해놔라. И мы в этой столовой заранее уже сделали заказ, что у нас тут соберется около 40 человек. 원래 그 식당 보니까 몇 사람 이게 조금씩 오기 때문에 그런 거가 준비가 안 된 것 같아요. Вообще-то эта столовая была, видимо, такой, что там мало собиралось людей, и поэтому много пищи не готовили. 한 40명 가놓으니까요. 그거 다 준비하고 하는데 1시간이나 걸리더라고 또. Но мы заранее предупредили, что придет около 40 человек, ну, естественно, чтобы приготовили столько пищи. Но мы, когда пришли, где-то час ушел на то, чтобы нам принесли в пищу. 아, 이 사람은 장사는 하지만 사업은 못하겠구나 생각했어요. И тогда я подумал, хотя они являются торговцами, но они не могут вести бизнес, не смогут. 이 교회가 앞으로 막 사람들이 몰려올 것인데 어느 지역에서 어떻게 양육할 것이냐, 사역자는 누구고 거기에 지속할 조장은 누구냐, 이걸 전부 시스템을 준비해놔야 되죠. Вот так, в эту церковь тоже в будущем просто толпы повалят, но мы не подготовим, если систему, кто является служителем, не поставим заранее. 뭐 어떤 지 멀리서 오면 당신은 그쪽 다락방으로 가라. Если кто-то придет издалека, верующий, то нужно уметь найти человека, которого послать, чтобы он там вел горницу. 의사 오면 의사 전문교회로 가라. А если придет врач, то нужно идти в какую группу в церковь? 이렇게 시스템을 만들어 놓으면 얼마든지 누가 와도 다 집어넣을 수 있습니다. И тогда, если такая система будет подготовлена в церкви, то любой человек, если придет, мы можем сразу внедрить систему. 이 사도행전 13장에 보면은 이 바울과 바나바를 이 선교사를 보내죠. Если посмотреть Деяния 13 главе, то Павла и Варнаву послали миссионерами. 근데 이게 엄청난 지출인 것 같아요. 선교사 한 명 보내려면 돈도 많이 들어가야 되죠. Для того, чтобы послать миссионера, для этого нужно очень много вкладов сделать и материальное послание. 또 중요한 일꾼이 빠져나가기 때문에 교회가 좀 어려울 수도 있죠. И так как это важный работник, можно сказать, выходит из церкви, нужно подготовить заранее и последователей в церкви. 앞으로 이 반석교회가 또 선교사를 또 보내야 됩니다. 계속해서. И наша церковь Скала должна постоянно посылать миссионеров. 그래서 하나님의 관심은 바로 이 시대에 안 되고 있는 전도와 선교운동. Бог сосредоточен на том месте, там, где не получается еще проповедование и миссионерство. 사도행전 14장에 보면은 이 루스드라에서 바울이 돌 맞아 죽죠. В Деянии 14 главе там апостола Павла побили камнями, и он там умирает. 분명히 근데 루스드라 안에 제자가 있는 걸 봤어요. Но апостол Павел точно тогда в Листре видел, что есть ученик. 근데 돌 맞아가지고 가는 줄 알았는데 보니까 다시 살아나가지고 다시 그 성에 또 들어가는 거예요. И все видели, что апостола Павла побили камнями, он умер, выбросили, но он встал мертвый и пошел на это место. 거기서 찾아낸 인물이 디모데 아닙니까? И в Листре он нашел Тимофея, ученика. 우리는 돌 맞으면 안 들어가잖아요. 아이고 또 맞을까봐 무서운데 Ведь 바울은 если 들어갑니다. нас бьют камнями, то мы на то место больше не пойдем. Зачем опять будет пойдем? 분명히 영적으로 봤을 때 저 인물이 바로 일꾼이 될 것이 분명하기 때문에 들어가는 거예요. Но Павел точно видел, что эта личность, он станет действительно личностью, и поэтому на то же место снова он идет. 자, 오늘 이제 사도행전 16장에 보면은 거기서 드로아에서 바울이 잠시 갈등을 합니다. И 18, в Деянии 18 главе, если посмотреть, 16 главе, в Троа апостол Павел имеет немного какой-то конфликт. 아시아로 가려고 했는데 문이 막혔어요. Он хотел направиться в Азию, и там закрылась дверь. 모든 계획을 다 세워놓고 준비했는데 문이 막혀버렸어요. Но дело в том, что заранее апостол Павел подготовил все планы, но двери закрыли в Азию.
근데 밤에 환상 중에 마게도냐로 오라고 하는 그런 환상을 봤어요. Но ночью он вдруг видит сон, что македонянин его зовет в Македонию. 마게도냐라 안 갔으면은 큰일 날 뻔했어요. Но если бы он тогда не пошел все-таки бы в Македонию, тогда случилась бы беда. 거기는 중요한 루디아라든지 야손이라든지 고린도 지역의 브리스길라 부부라든지 이런 인물들이 곳곳에 숨겨져 있었어요. В этом направлении Македонии были сокрыты такие ученики, как Лидия и Иасон. 여러분은 계획을 세우지 말고 계획을 발견하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не ставили планы, а чтобы выявили планы. 계획을 발견해야 돼요. 그 Надо 계획이 выявить. 뭡니까? И что же является этим планом? 7천 제자. 7000 учеников. 이제는 곳곳에 RTC를 세우고 렘넌트를 이렇게 세우는 이것이 하나님의 계획입니다. Божьим планом является на всех местах поставить RUTC, на всех поставить теперь движение благовестия. 이걸 모르면 대개 이제 교회들이 이번에는 우리 배가 운동 그래서 100명이면 200명 교회 채우자 이렇게 합니다. Вот у нас сейчас есть в Корее такое движение 100, то есть чтобы церкви стало 100-200 верующих. 그러니까 사람 수 채우려고요 막 발광을 하는 겁니다. Ну, в Корее просто, во всей Корее. Поэтому люди просто стараются, чтобы вот эта сумма, главное, наполнилась. 우리는 이 지역에 7천 제자와 70 지교회 세운다. Наша же цель в этом районе поставить 7000 районных церквей и 7000 учеников. 자, 사도님 마지막으로 Последнее. 이 바울이 이 배를 타고 알렉산드리아 배를 타고 드디어 가이사 앞으로 갑니다. И напоследок апостол Павел на корабле его везут в Александрию, чтобы предстать перед Кесарем. 근데 바울이 죄수로 가는 것이 아니라 최고의 메신저로 지금 가이사 앞에 간 겁니다. На самом деле Павел, он не как видимый, как и был пленник направлялся, а он на самом деле он направлялся там как наилучший мессенджер, который дал мне слово. 예수가 바로 그리스도라는 사실을 설명하는 겁니다. Когда он будет объяснять, что Иисус, свидетельствовать, что Иисус является Христом. 그리고 기독교는 이단이 아니라는 것을 분명하게 증거하러 가는 Когда 현장입니다. точно он идет свидетельствовать на том местодействии, где будет показывать, что христианство не является еретизмом. 참 이 바울은 머리가 좋아요. Павел был очень умный. 어느 지역 가든지 그 지역에 영향력을 입히는 사람들을 찾아내는 것입니다. Какой бы он ни входил в местность, он находил людей, которые оказывали влияние на других людей. 사도행전 16장에도 빌립보 지역에 들어가서 영향력을 입히는 귀신들이 여종을 꺾어버리는 거예요. И в 16 главе он вошел в Филиппы и нашел такого человека, который оказывал на всех людей влияние и на этой женщине сокрушил духа пророчества. 여러분 이 지역에 가장 영향력을 입히는 종교가 뭡니까? И какая же религия вот в этом районе, которая оказывает самое большое влияние? 그리고 이 지역의 지금 경제는 무엇으로 먹고 삽니까 사람들이? И в этом районе экономика на чем основывается, чтобы экономика 그리고 становилась? 대학들은 몇 개가 있고 수준이 어떻습니까? Сколько у нас высших учебных заведений и какой уровень на этом месте? 이거를 분석을 해가지고 집중적으로 공격하는 겁니다. Вот это мы должны исследовать и сосредоточенно атаковать вот в это место. 그러니까 이 지역에 영향력 있는 어떤 그 종교 기관이다. 그러면 전 교인이 주보에다 제목 실어놓고 집중적으로 기도하는 거예요. Если мы находим самое большое влиятельное место или религию в этой местности, мы должны вот эту тему просто написать в программке и молиться всеми верующими. 흑암의 세력이 무너지도록 기도하는 것입니다. Молиться, чтобы силы тьмы сокрушились. 오늘 이 교회가 먼저 이런 기도 운동이 일어나기를 바랍니다. Я желаю, чтобы прежде нашей церкви встало такое движение молитвы. 앞으로 이 교회가 시스템이 곳곳에 세워지기를 바랍니다. Я желаю, чтобы на всех в церкви везде становились системы. 이 말씀의 능력으로 모든 유력한 정치인들, 경제들이 돌아오는 역사가 있기를 주의 이름으로 축원합니다. Я именем Иисуса Христа благословляю, чтобы через проведение движения слова многие влиятельные люди, политики могли прийти к Богу. 기도하겠습니다. Будем молиться. 하나님 감사합니다. Бог, благодарю Тебя. 우리의 영안을 열어 주시옵소서. Открой нам духовные глаза. 문제 사건을 볼 때마다 영적인 눈이 열리게 하옵소서. Каждый раз, когда будем смотреть на происшествия и события, сделай так, чтобы смотрели духовными глазами. 복음적인 선택과 결정이 되게 하옵소서. Сделай так, чтобы всегда принимали решения и судили только на стороне благовестия. 오늘 우리의 걸음 속에 복음을 누리고 복음을 증거하는 삶이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы и сегодня, Господь, мы, делая каждый шаг, могли бы наслаждаться благовестием и
свидетельствовать благую весть. 오늘 7천 제자를 찾는 응답의 발걸음이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы и сегодня могли получить ответы на хождение 7000 учеников. 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. 좋습니다.